Вот такой насос. Он считается высокого давления, но шумит. Хотя потребление сейчас около 1 ампера в 12-вольтовой системе. Поставил из того, что было на замену. Надо менять. Вот такой вот потребляется с 1 до 1,5 ампер, но более тихий. Вот работал у меня где-то года 2-2,5. Вот надо поменять. Использую с диммером 12-24 на 8 ампер. Вот такой. Можно уменьшить. Это на полную. Нагрузка с роутерами, с освещением. Короче, экономия сама наружу просится. Импульсный блок питания. Таким же заряжаю аккумулятор без генератора. Подключил ТЭН на 24 вольта, который якобы 1200. Вот. Ну, в данном режиме от 12 вольт потребляет порядка 300 ватт. Ну вот отремонтировали у меня за 300 рублей были куплены. Это самое. Блин, слово забыл уже. Вот резистор старый и 3 еще новые в запас. А у этого перетянул резьбу, отвалилась. Но тем не менее он еще работает, я его использую, когда с бочек надо слить, залить. Хорошая вещь. Ну вот, не очень кузява. Теплоаккумулятор такой сделал. Но здесь ТЭН на 220. 2 ТЭН 500 и 800 ватт. Кстати, можно на минимуме и от 12-вольтовой системы потребления брать. Там вообще мизер идет. 4 десятки, что ли, 400 ампера. Оборачивал жестью, листом, вот вместе с фольгоизолом, и запенивал вниз и вверх, чтобы снизить потери. Без экспериментов жизнь не та. Релюшки еще. Отбор излишков, так сказать. Такие диммер перестал использовать. Дешевый релюшки на 12 вольт. Пятиконтактные. Использую. Я инкубаторы делал, вот у меня остались. Потребление 12 вольт, но старался брать 20 амперный. Ну, есть 10, 15, 20. Это на 220 тоже выдерживает. Вот такие рип-датчики хороши для управления света.
То есть появляется движущееся тело, вот включает там светодиодную ленту. Я вообще-то другую ищу. Вот такие рипы. Чем они хороши? У них 3-минутная задержка. То есть появилось движение, сработали, ленту зажгли. Ну, поядись, думаю, каждый поймет. Вход-выход плюс-минус 4 выхода. Ну, вещь интересная. У меня 2 действия. Маркировки нет. Бралась на Алиэкспресс, стоит копейки, а выручает сильно. Такая фигня. То есть не сильно бросается в глазах или припаять прямо к ленте. Такие для зарядки гаджетов удобные. Тоже стоит недорого. Вот такая маркировка. Ну, правда, кверх ногами. С литием у меня только вот такие опыты. То есть, на большей части проставить без дела. Ну, старых блоков питания, я думаю, у каждого достаточно. И от телефонов, и от планшетов. Ну, тут и насосы шли, и светодиодные ленты шли. Разные напряжения, разный ампераж. Сначала пользовался вот такими насосами, но они очень прожорливые. Это салонные УАЗики, Газели, дополнительный насос. До 8 ампер в 12-вольтовой системе это слишком. Это очень много. Чайнички есть вот такие. Написано пол-литра. Ну там грамм 700, наверное, воды заходит. Так что для системы солнечной это самое то место вашей рекламы. Когда-то пользовался вот такими с батарейки. Вот переделать бы на литий. Тоже срабатывает от движения. Шкафной вариант.